Прихильники Ігоря Гіркіна, також відомого як Ігоря Стрілкова, створюватимуть власні збройні формування. Про це йдеться у телеграм-каналі Російського руху Стрелкова. Але для початку давайте згадаємо, хто взагалі такий стрілков. один, я бы сказала, из апологетов «Русской весны» 2014 -го года издания. И, соответственно, он был одним из основных, я бы сказала, воин которые пытались осуществлять наступление на Украину еще тогда, в далеком 2014 году. И он все время пытается предъявлять действующей власти российской, что они плохие имперцы, что они плохо развивают эту самую империю, потому что главная задача империи вообще... поглотить Україну, але як не дивно, зараз російський політик сидить у російській в'язниці за статтею про публічні заклики до екстремізму в інтернеті, і 29 січня цього року був засуджений до чотирьох років позбавлення волі много <пробітник> говорив і слишком критикував то як притинає, в Росії е, і тот війна, которую Росія називає спеціальні воєнні операції критика сьогодні в Росії, е, тим более єс. У нього, у нього, у нівоні крітки і схотка кіта реальне аснування не допустимо. Тепер повернемось до того самого формування російських добровольчих сил. Як вони себе називають? Ціль цього всього цирку підготовка кваліфікованого військового резерву без відриву від виробництва. Якщо цим не здатне займатись військове командування і сама влада, цим має займатись суспільство. Что ж это все может значить? Все люди, которые это предлагают, полные идиоты. Потому что любая попытка в сегодняшней России хоть как-то тренировать свои военные навыки может закончиться быстрой посадкой всех тренирующихся тюрьму. А муж так. Сегодня люди, имеющие хоть какие-то идеологические взгляды, неважно какие, правые, левые, красные, белые, зеленые, сербурмайную в полосочку, неважно какие, люди, у которых есть хоть как пол идеи, четверть идеи, три, не знаю, одна десятая идея в голове, и при этом ходящие, неважно куда, на стрельбище, в тир, бегающие вместе по утрам и не думающие, из какого оружия вместе пострелять, с почти стопроцентной вероятностью получают уголовные дела и посадки. Цикаво, что в голове в цих организаторов таких формувань? Я не знаю, что думают те люди, которые это предлагают. Видимо, они очень плохо изучали другие уголовные дела. Но это такое тіхчающе обстоятельство, потому тому що спецслужби совместное пребывание в тире или на стрельбище рассматривают как як к государственному перевороту. Навіть якщо прихильникам Стрелкова все ж таки захочеться продовжувати розповсюджувати свою ідею, на кого і на яку кількість людей це розраховано? Я нагадую, що коли Шел суп над стрелковым, сколько там людей выходило его поддерживает, ну максимум 50 на вот вот эта оценка сверху, да, И, поэтому думать о том, что в их предлагаемые кружки придет больше, ну хорошо 100 человек, ну соответственно представляете, какое будет сколько звездочек на погоны получат соответствующие сотрудники ФСБ, когда все эти 50 или 100 человек будут сидеть на скамье подсудимых. Но если это все настолько очевидно, то почему же соратники Стрелкова настолько уверены в своих силах перед владой России? Поэтому я не исключаю, что эта идиотская э, инициатива взялась именно потому, что в этой группе поддержки Стрелкова просто сидит человек в погонах и думает «Боже, ну сколько можно быть капитаном, например, или лейтенантом? Боже, но ну я хочу стать уже майором. чтобы мне изменить? О, oh, а ah, давайте я їх усіх посажу раніше. Координатор тверського відділення Сергій Кудашов порушував тему про те, що необхідно створити територіальну оборону, але так само організація виступає і за війну з Україною. Якщо немає договоренності з властями, ніякої територіальної оборони. Создать никто не даст. Потому что кто же даст вообще обучать людей навыкам обращения с оружием, если это не люди, каким-то образом связанные с властью. Поэтому никаких самостоятельных движений никому сделать не дадут. Любая подобная попытка закончится все тем же, чем я уже сказала, возбуждением уголовных дел и посадкой.